На Филевской линии московского метрополитена появится поезд, посвященный творчеству Владимира Маяковского. Поезд поэзии будет курсировать по Филевской ветке с 21 марта по 31 июля. Первый вагон будет посвящен биографии поэта, второй – его творчеству 20-х годов, третий – лирике Маяковского и агитационной пропаганде, а четвертый – произведениям поэта для детей. Проект создан совместно с Музеем Маяковского в честь 120-летия со дня рождения поэта, которое будет праздноваться в июле этого года. В частности, Музей Маяковского планирует сделать в Московском выставочном зале «Домик Чехова» экспозицию, посвященную семье поэта. Стоит добавить, что в московском метро уже курсирует несколько тематических поездов, в частности, акварель с репродукциями произведений из российских музеев, «Красная стрела», посвященная экспрессу Москва-Петербург, и ретро-поезд и другие.